Как Шварценеггера уволили с армии, значит, он же после соревнований вернулся в свою часть, его освободили, но это еще был курс молодого бойца. Потом он захотел в танковые войска, но ему батя помог, потому что у него там рост был высокий же у Шварценеггера, но у батя были в связи. Кстати, отец Шварценеггера, он в, этом, в Вермахте служил, попал в плен и был начальником местной полиции. Вот. И, в общем, стал он водителем танка. Ну, говорит, ну, потом, что несколько случаев было. Первый, когда на учениях он, э, как ночью там танк заглушил, они спали, он залез под танк. И, говорит, просыпаюсь, а танка нету. Смотрит, танк в 30 метрах от Шварценеггера в болоте уже, по, по самую башню. Он забыл на ручник танк поставить вызвали они 80-тонный тягач достали этот танк на базу сняли башню прочистили дуло, ну в общем танк восстановили потом э потом он устроил еще гонки а еще потом говорит тоже заложу в танк прогреваю двигатель танк что-то трясется я давай сильнее газовать он сильнее трясется думаю да что ж такое вроде ну думал что не прогретый двигатель а оказывается, он уперся, он включил заднюю передачу, уперся в здание и не может проломить стену, короче. Ну, какие-то там трубы повалял водоснабжение. Все сбежались, но ну, он рассказывает, что потом все с него сослужился, долго ржали. Ну и, короче, но ему уже там надоела служба, он подал рапорт о досрочном увольнении, тогда призывная армия в Австрии была, год надо было служить, он хотел еще меньше, он хотел уже за бодибилдингом заниматься. Его в Мюнхене уже ждали, но рапорту ходу не давали, то есть он там лежал где-то в штабе. Что потом еще? Потом на учениях было, его там кореш получил новый М60 Паттон танк. И он сказал Шварценеггеру, что его танк, его танк быстрее, чем у Шварценеггера. Шварценеггер сказал, не, ни хера, давай. И пока там что-то офицеры суетились, они сели в эти два танка и погнали. В общем, Шварценеггер, конечно же, победил на своем танке, приехал первый. Но потом, он говорит, я вылажу, смотрю, а на башне держится сильно этот... Один из солдат. Короче, оказывается, было три, солдата на этом танке сидели. И когда началась гонка, они об этом не знали. Двое свалилось, а один держался до последнего. Ну, в общем, ну, а Шварценеггера как? Наказали его, заставили 50 раз то есть, подогнать танк на грязь, и чтобы он через башню залазил, потом через дно вылазил, и так 50 раз. Ну, не важно, видно, они потом подумали, что... а вызвали его потом в штаб и говорят, слушайте, вы, блин, парень хороший, но представляете опасность для сослуживцев. И его рапорт удовлетворили, и поехал он в Мюнхен работать тренером в спортзале. Автобусные билеты на сайте Рубикон.